Наступний припинок – оперний театр. Осторожно, двери зачиняються. Приветики. Вообще не поняла. Я просто в ленте терялась. Ну, я его и так искала, поэтому скинула. Какие-то... Ну да, я ж вообще это, вот просто, не написала. Думаю, уж могла бы просто спросить, что это значит. И все бы было бы понятно. А то сразу какие-то петиции, непонятно что. Наступний припинок – Я ж не ухожу. осторожно, двери зачиняются. Я ж об этом. Это была такая, кстати, очень интересная проверка получилась. Но там, смотрю, у нее крыша слетает. Это, вообще, что-то нет. Что-то у нее, или она такая стала перевыпущенная с этого Сикорского. А может, да, что-то не получается, не называет. И от Сикорского, наверное, у нее шеюша разбирает. Я тоже уже забыла, и я забыла, и все, и как бы никто ж никуда никого не кидает. И в понедельник, и в среду надо буду, и переезжать-то вместе будем, я же буду 1 числа. Конечно. Просто что я его уже потеряла, а вечером искала. То думаю, чтоб не потерять. Господи, лучше бы заметки себе кинула. Здоровее бы были все. А то все распереживались. Да. А мы тут переписывались, и я поехала на Немеху. Выхожу с метро, и Тамара Владимировна идет. Поржали с ней. Я говорю, что переписываемся когда так. Так что все хорошо, отдыхаем, все в порядке. Добренько. Давай. Наступний припинок – проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняються. Поважаємо пасажирів. Прокрутіть, ласка, усередину салону. Не затримуйтеся колекторы транспорту. Через один будет. Наступний припинок – Вери Харужень.
Осторожно, двери зачиняються. Петр Миронович Машеров у пачатку Великой Айчинной створил и узначалил подпольную комсомольскую организацию у Расонском районе. С красавіка 1942-го ён командир партизанского отряда имя Шорца, с соковика 1943-го комиссар партизанской бригады имя Рокоссовская. Одночасово с листопада 1943 года перший секретарь Вилейского подпольного обкама комсомола Беларуси. Под кіраўніцтвом Машерова партизаны наносили удары по коммуникациях, органах кіравання и забеспячэнні немецко-фашистских войсков у Беларуси и Латвийской ССР. Двойчы был поранены. У 1944 году за узорное выконание урадовых заданий у борьбе супраць немецко-фашистских захопников ему присвоено звание Героя Советского Союза. После войны узначальваў ЦК КСМ Беларуси, а затем с 1965 по 1980 год з'яўляўся кіраўніком БССР, першым секретаром ЦК КПБ, узнагароджаны 7 орденами Ленина, золотым медалем «Сер» и «Мон». Наступный припынок – парк дружбы народов. Осторожно, двери зачиняются. Оружие Вера Захаровна, партизанская связная с Центральным комитетом Коммунистической партии Беларуси и командованием фронта. Одна з керівників подпольной працы у городу Витебску. 13 листопада 1942 года Вера Оружие разом со своими боевыми товарищами была схоплена и в том же месяце покарана.